Спасибі літу в першу чергу за чудовий сонячний настрій, який у нас з'явився, і навіть якщо погода подекуди хмарна, все одно літо відчуваємо у душі, у серці і зігріваємо теплом своїх рідних та близьких. Знаменитий художник Пабло Пікасо відомий всім але далеко не всі знають повний набір його імені та прізвища. Отож бо. Пабло, Дієго, Госе, Франциско, де Паула, Хуан, Непомука, Кріспінг, Фріспріан, Деланда, Сантісіма, Трініда, Руїс, Пікасо. Всього в його імені та прізвищі 93 літери. Адже Пікасо іспанець, а в Іспанії такий пишний набір імен зовсім не рідкість. Сім'я ж Джексонів з міста Чикаго, судячи зі всього, часто хворіє, адже своїх п'ятьох діток назвали Менингіт, ларингіт, апендицит, перетоніт та тонзиліт. Ну от сім'я Май з Нового Орлеана вибрала для своїх дочок не менш імена – імена Ву і Гу. Міністерстві ж юстиції України повідомили, що минулого року хлопчиків найчастіше називали Дмитром, Артемом, Максимом та Іваном дівчаток Анною, Анастасією, Софією та Дарією. На Херсонщині ж найбільш поширені жіночі імена Марія, Дар'я, Анастасія і Вікторія. Рідко вживані Міропія, Марета, Мірабела і Тереза, але всі ці люди живуть у нас в області. Чоловічі імена Олександр Артем та Кирило найбільш поширені. Ну а от рідко вживані іон, Євсей та Велес. Втім, яких імен краще уникати, а також чим нам може загрожувати прізвище чоловіка, розкаже наша наступна ранкова гостя. Зустрічайте нашу наступну ранкову гостю, до нас завітала Ірина Лук'яненка, практичний психолог. Доброго ранку, Ірино. Доброго утра, Леночка. <свісно> Сьогодні говоримо про імена, скоріше про їх вплив на наше, мабуть, не стільки життя, скільки характер, а вже від того, як ми себе поводимо і. А отримуємо те, що те, що власне на, на що заслуг жили. Наша далі бесіда буде дещо пов'язана, мабуть, з попередньою, тому що знову говоримо про вплив на нашу долю якихось інших чинників, власне про які ми навіть не задуємося, тому що е, такий подарунок, як ім'я, дають нам батьки. Е, ну і від них багато залежить, тому що хтось називає своїх дітей е, на честь рідної, близької людини, якій, можливо завдяч е, на честь коханого або. На честь улюбленого політика, чи актриси, чи героя серіалу. Власне, як правильно це робити для того, щоб не зашкодити своїй дитині, а навпаки, допомогти? Но, в першу чергу я хочу відмітити, що своє ім'я чоловік чаще всего повторяет, чаще всего слышит, когда його да, і, соответственно. Имя несет в себе информацию. Поэтому очень важно, чтобы имя нравилось, да, чтобы вот оно было приятным на слух. И что касательно родителей, то когда родители выбирают имя ребенку, то очень важно, чтобы вот имя, которое они дали ребенку, было благозвучным, да, вот именно для их. Слуха, произношения. Ну и, конечно же, произносить имя важно всегда с любовью и уважением. Вкладывая эту энергетику, вы будете эту же энергию вкладывать в ребенка, и он обязательно вырастет хорошим замечательным человеком. Но э, очень часто родители хотят как-то выделить по особенному ребенка. Вот вы подобрали очень интересный материал перед. Тем, как перечисляли как называли э, людей и соответственно э, в наше время тоже родители часто дают детям ну такие вот э, своеобразные редкие имена и ребенку очень сложно э, жить с таким именем э, очень часто э, родители подвержены моде да? И важно помнить, что мода проходит, а имя у ребенка остается. Единственное, Сериал <сؤال> <улюбленный>. <сؤال> что может сделать ребенок, это набраться смелости и изменить свое имя, когда он получает паспорт. Ну, снова ж таки, часто люди боятся это делать, потому что, как будто, что изменим долю свою долю тогда. Но ведь важно то, во что вы верите. И если вы меняете свою судьбу к лучшему, то абсолютно нормально, когда есть какой-то трепет, какое-то волнение перед этим. И ведь многие знаменитости берут псевдонимы. Для чего? Для того, чтобы изменить семью, свою вот судьбу и давать возможность своему имени прославляться. Очень редко люди работают именно под своим именем. Чаще всего знаменитости берут псевдонимы. Ну, я до речі говорила у попередній бесіді із гостем, що ну раніше так було прийнято. Частенько люди отримували два ім'я при народженні, одне народне, так як всі їх оточуючи називали, а інше церковне, яке було відомо тільки їм і найближчим людям. Для того щоб якщо щось погане вам вважають, то вважали, начебто, інші, якісь міфічні людині. Сьогодні також люди продовжують обирати ім'я згідно за церковним календарем, який а Постол святый, родился сегодня. Насколько правильно так делать? Я не думаю, что в жизни есть что-то правильное или неправильное. Да? Есть то, как мы к этому относимся, как мы это трактуем. И, конечно же, в любом случае, когда речь идет о церковных канонах, то мы говорим о ангеле-хранителе. И у каждого из нас, слава богу, есть ангел-хранитель. И в этой точке, что важно, да, важно, когда человек приходит в церковь на исповедь, вот он непосредственно представляется тем именем, которого его крестили. Да. Ну а если мама считает, что таким образом она как-то оберегает своего ребенка, ну, я думаю, у нее тревоги будет гораздо меньше. Это действительно будет работать в ее пользу, и, соответственно, безусловно, в пользу ребенка. Ну, а якщо ви, шановні, вірите у ці церковні канони, то е якщо ваша дитина народилася 10 червня, е варто її назвати Олексій, Василь, Митро, Захар, Ігнат, Макар, Микита та Павло. Обирайте. Такие мужские имена человечие. сегодня больше. Сегодня человечьи имена, так. И здесь вот хочется отметить, что очень часто родители девочек могут давать мужские имена, да, такие как Александра, mm -hmm. Евгения, да. И вот важно также понимать, что давая такое имя девочке, вы усиливаете ее мужскую часть, потому что мы каждый имеем как женскую часть, так и мужскую. И вот когда даются имена девочкам э, мужского происхождения, это усиливает э, их мужскую энергетику. У нас это я меньше э, больше мужняя. Да, совершенно верно. Угу. То есть э, такой девочке больше придется нарабатывать э, женских качеств, в женской энергетики. ну і є імена, які вже в собі несуть певний зміст, так, як Світлана, наприклад, угу. світла людина. Е, такі імена, наскільки вони ефективні? ну, я думаю, що в першу чергу важливо, з чим асоціюється ім'я, да? І, безумовно, якщо ми говоримо о Світлані, то це щось світле таке, легке, да. Мило людям мило. Да. І от уже изначально це трактується. Статистика говорит, что очень часто действительно люди, которые имеют одни и те же имена, в чем-то схожие, похожие, выбирают какие-то одни направления. Поэтому это действительно работает, и здесь нельзя этого отрицать. Ну і ще знаю, є таке, коли діти не лише підбирають імена, але і по-батькові, щоб це і звучало красиво, і певний теж такий магічний код мав. Mm -hmm. Наскільки теж тут важливо все правильно вкласти. Ну, что касательно отчества, это вот та защита, которую ребенок получает от отца, да, потому что отчество это имя вашего отца. И здесь вряд ли его можно выбирать. Оно данное. И вот, конечно же, хорошо, когда родители заботятся и пытаются сделать это созвучным потому что сочетание звуков в имени играет очень важную роль. Если звучание вашего имени гармонирует с внутренними ритмами, вызывает у вас положительные эмоции, ну, такие как радость, гордость, то и, безусловно, по своей программе это имя будет придавать вам уверенности, и вы большего добьетесь, чем те люди, которые, например, говорят, вот меня назвали как-то вот так вот родители, да, мне не очень это нравится, да. И таким образом вот человек, который э -э, живет с этим именем, он и несет эту информацию. Почему? Потому что при любом знакомстве вы представляетесь, да, и, соответственно, если вы произносите свое имя как-то так, так, ну я тут вот да, такая вот не очень, да, то это сразу же считывается и безусловно это может влиять на уровень ваших достижений. Также статистика говорит о том, что более вот такие известные аристократические имена, они дают возможность человеку вот получать больше уважения, признания от других людей. У нас є телефонний дзвінок. Дуже, Давайте дізнаємося, як звати нашу наступну телеглядачку. Доброго ранку. Доброго ранку. Телеглядача. Uh, гостя студії сказали, в студії таку тезу інтересну сказала, що жінський чи мужський відтінок дають батьки. А як бути в тому випадку, якщо Антон і Антоніна, або Валентин і Валентина? Каких тут більше, жінських чи мужських? Спасибо. Спасибо. Хороший вопрос. Я думаю, что у каждого человека важно, чтобы было равновесие. Да? И вот когда родители только ожидают ребенка, да, иногда это становится сюрпризом, несмотря на то, что есть современные методы определения пола, УЗИ и так далее. Да? И вот когда родители вкладывают энергетику ожидания, допустим, мальчика а внутри девочка, да, и в конечном итоге даже вот ребенок родился его все равно назвали там Евгения, Валентина, mm -hmm. да, то вот в этом случае больше идет развитие таких вот мужских характеристик, да, почему? Потому что ребенок всегда пытается соответствовать ожиданиям своих родителей, да. Если же все-таки есть равновесие, да, вот э, Валентин, Валентина, да. Э, и э, родители вот приняли ребенка таким, какой он есть. Очень многие родители э, вообще предпочитают просить не называть пол ребенка, mm -hmm. да, чтобы это было вот таким вот э, сюрпризом. В этом случае э, равновесие и гармонизация развития личности ребенка вполне возможно, и это так. У нас є ще один телефонний дзвінок. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Моїй онуч Кристінці сьогодні три рочки. Вона Кристина Олегівна. Розкажіть, будь ласка, про неї. Дякую. Вітаємо вашого онуча з днем народження. Так. Да. Ну, дивіться, в першу чергу, если говорить О отчестве, да, то оно такое достаточно э, жесткое, э, у Леговна, да. То есть, соответственно, это будет придавать твердость характера, да. Ну и в принципе, папа это всегда границы, поэтому, наверное, это хорошо. Ну а то, что связано с именем Кристина, да. Достаточно, если первая буква твердая, да, то затем идет смягчение. Поэтому здесь важно в первую очередь любить ребенка, гордиться его достижениями, потому что в три года ребенок тоже имеет уже какие-то достижения, вот. и всегда смотреть не на то, какое имя вы дали ребенка, да, а то, каким образом вы выстраиваете с ним отношения и вот как часто вы его называете именем, потому что ведь мы тоже имеем два имени, паспортное и сокращенное. Да? Ну, вот, как часто вы говорите, там Кристиночка, Кристи, да? ну, то есть есть сокращенные имена. И вот тоже статистика говорит о том, что когда мы называем ребенка чаще полным именем, то он вырастает более строгим, ответственным. Да? И наоборот, если чаще вы называете ребенка уменьшительно-ласкательным именем, да, то у него больше проявляется какой-то мягкости и других черт характера. Дякую. І ще одне питання, яке не можу не поставити стосовно прізвища. І угу. дуже часто, коли дівчатка виходять заміж, їм доводиться змінювати прізвище, або не доводиться, вони дуже того хочуть. Ну, наскільки прізвище може впливати ще і на наш характер, і на наші стосунки потім із чоловіком. Ну, в першу чергу, фамілія, якщо говорити о принятие женщин фамилии мужа, то э, это чаще всего важно для мужчины. Да, потому что э, когда э, воины завоевывают какую-то крепость, они обязательно ставят свой флаг. Да, и вот э, мужчина женщину завоевывает, и когда происходит бракосочетание, да, вот женщина принимает фамилию мужа. Но на сегодняшний день очень часто бывает и по-другому. Бывает, когда мужчина хочет взять женскую фамилию, да, и это правда может изменить судьбу. Поэтому это в первую очередь право выбора понимать, какие ассоциации вызывают фамилии. Что касательно деток, то вот мальчику очень важно дать фамилию отца. Почему? Потому что, опять же, это мужская энергетика, это защита, которая дается от папы. И она усиливает вот эту мужскую энергетику и силу рода. Дякую, собі величезне за те, що завітали до нас сьогодні зранку за цю корисну і цікаву інформацію. До речі, більше про свої імена ви можете дізнатися на нашій офіційній сторінці у контакті, в групі ранок на Скіфі, і вже там отримати повне, повну інформацію про себе та своїх і рідних і знайомих. Дякую, Ірино, і вам спасибо за інтересну тему. І сподіваюсь до нових цікавих зустрічей. Ну, а далі дивимося ви. выпуск рынковых новин.